Против издевательств в тюрьмах два десятка бывших заключенных из Харьковской области митинговали у стен генпрокуратуры, требовали справедливого расследования случаев пыток и в исправительных колониях. Чтобы добиться встречи с руководством ГПО, объявили голодовку. Долго ли она длилась, знает Светлана Макогонская. Два десятка бывших заключенных с плакатами в руках пришли на митинг к зданию Генпрокуратуры. Требуют наказать тюремных начальников 25-й и 100 исправительных колоний в Харьковской области. По словам пикетчиков, там над ними издевались. И длилось это годами. В знак протеста бывшие арестанты объявили бессрочную голодовку прямо в приемной Генпрокуратуры. Вот это вот пытки 25 Вот эти наручники прорубывали ну, мясо до костей. После этих пыток, как говорится, руки не работают. Человека раздеть до без трусов, завести в баню избить его. Я не начну за это говорить. И еще есть люди, которые тоже не будут об этом говорить. Мы будем это все скрывать. И мы только будем это все таить и только способствовать э, э, милиции и этим помощникам администрации. Добиться справедливости активисты пытаются уже четыре года. Но говорят, сотни их жалоб и заявлений остались без ответов. Было очень много заявлений. Были попытки улучшить пресс конференции Але на ці всі заяви від генеральної прокуратури тільки одна відповідь порушень не виявлено. Якісь там прокурори звичайно, нас не дуже цікавлять якісь відговірки. І по-друге, як розпочалося нарешті слідство. Після получасового Жидання в прийомний пікетчика все ж загласилася вислушати замістити генпрокурора. но журналістів на зустріч не пустили. А тепер журналістів не пускають. А чому прокуратура не хоче, щоб присутствовали журналісти? Що жоні не основання не для пропускати журналістів. Бывшим заключенным пообещали, ГПУ начнет расследование и откроет уголовное производство против руководства Темномской и Алексеевской исправительных колоний. Узнав об этом, заключенные решили голодовку прекратить. Светлана Макогонская, Александр Скиба, События, Канал Украина.